Привет, друзья! Летом, особенно в жару, Петербург особенно прекрасен. И я хочу поделиться с вами эмоциями от прогулки по Петроградской стороне. Я покажу вам интересные локации, расскажу об их истории от революции, советского периода и до наших дней. Если вы любите Петербург, если вы хотите приехать сюда отдыхать, живете здесь или планируете сюда переехать, я расскажу вам интересные истории об этих местах. На этой прогулке вы увидите множество архитектуры разных эпох, а также локаций, которые стали судьбоносными для нашей страны. Под видео я прикреплю карту, чтобы вы могли самостоятельно прогуляться и посмотреть все эти локации. Обязательно напишите в комментариях, возможно, у вас есть какие-то свои истории про эти места, или вам есть что-то добавить, может, я где-то ошибся. С радостью прочитаю все комментарии и буду на них отвечать. Друзья, приглашаю вас на новую прогулку по Петроградке. Но сегодняшнюю прогулку я хочу начать не с Петроградки, буквально с 5 минут до Петроградки, с дома, где я вырос, с дома моих родителей. Я ходил одним и тем же маршрутом 15 лет. Сначала 10 лет я ходил в школу, отсюда на Петроградку, и потом еще 5 лет в институт. Этот дом, такой характерный конструктивизм 1933 года, с очень характерными фасадами. Обратите внимание вот на эти русты, вот эти полосочки, они сразу же очень узнаваемые. В прошлый раз, когда мы гуляли по Петроградке, я показывал дом на Карповке, и там точно такие же русты. И по ним сразу же можно определить, что это 1933 год. Дом был построен для работников Ленэнерго. Вот здесь рядом находится понижающая подстанция, и, соответственно, это такое служебное здание, которое впоследствии стало уже частью архитектуры города. Совсем недавно его сделали памятником и увековечили это здание в нашем ландшафте. За мои годы что здесь только не поменялось. В советское время здесь был трест садово-паркового хозяйства. В 90-е был комиссионный магазин «Вега». Потом появился скейт-шоп в нулевых. В десятых здесь был модный дом, где шили одежду, а сейчас здесь алкогольный супермаркет. В общем, эпохи меняются, а дом подстраивается под нужды людей. У этого дома есть очень интересный факт, для конструктивизма совершенно нетипичный. У этого дома есть близнец, потому что всегда в конструктивизме делался один дом, один единственный, а здесь есть дубль, точно такой же дом на Васильевском острове, но в зеркальном исполнении. И я всегда смеялся с друзьями, что наверняка там есть такой же Саша, тоже только в зеркальном исполнении. Он там вырос и стал зеркальным отражением меня. В сквере напротив моего дома находится один из самых трогательных и, наверное, забытых памятников Петербурга. Это памятник Боткину, почти мифический персонаж. Этот памятник поставили через 20 лет после его смерти на деньги его пациентов и коллег. Боткин действительно почти мифический персонаж. Он является таким отцом российской клинической медицины. Он исследовал гепатит, то есть даже гепатит называют болезнью Боткина. Он был личным врачом Александра II, Александра III. Самый интересный факт об этом памятнике, обратите внимание, что он обращен лицом к зданию. То есть в Питере больше нет таких памятников, которые смотрят именно на здание. Они все повернуты чтобы все парадно красиво смотрелось. Легенда такая, что памятник повернут лицом к своим пациентам, больным, которые лежали в этой больнице. Автор памятника профессор Академии художеств, памятник отлит из бронзы, лицо сосредоточенное, руки сложены за спиной и в руках находится стетоскоп. И, как я помню из детства, папа мне постоянно рассказывал, что эту трубочку воровали. Вот такие вот здесь были вандалы, но сейчас все на месте и все прекрасно. Перед медицинской академией находится площадь медиков, и здесь установлен памятник врачам, медикам, погибшим на войне. Такой довольно тяжелый памятник с тяжелой историей. Его установили в 96 году здесь. А до этого здесь был фонтан богини медицины Гигиеи. Это такая бронзовая почерневшая статуя, такая очень классический мифический сюжет, когда девушка держит в руках змею, чашу и добывает яд в медицинских целях. Тоже мое яркое воспоминание из детства. У старшаков из медицинской академии было такая традиция, они заставляли первокурсников натирать ей грудь. И стояла вот эта черная статуя с такой блестящей грудью. Это, мне кажется, была моя первая травма вообще моего пубертатного периода. Вот. Но в 96 году, когда здесь появился памятник, статую, вот этот фонтан перенесли в закрытый двор медицинской академии. И теперь она стоит там за забором.
черная полностью и нетронутая. Далее по Самсоневскому у нас в сторону Петроградки поворачивает очень интересный дом. Он построен в 85-87 году, то есть когда я уже родился, мне было там 2-3 года, я прям помню, как его строили. Дом в народе называется, локальными местными жителями, он называется Синяк. И ходит спор, откуда вообще пошло это название. Во-первых, на первом этаже был кабак, по тем временам очень модный, назывался Синий Як. И там отдыхали представители различных ОПГ Петербурга. Ну, конечно же, более логичное происхождение имени – это облицовка вот этим интересным цветом, такого сложного сине-фиолетового цвета. Дом изначально предназначался для работников творческих профессий, для различных актеров, чиновников из какой-нибудь театральной среды. И, что очень интересно, эти работники там и жили, потому что мы знаем много историй, когда в Москве вот эти огромные здания министерств строили для определенных граждан Советского Союза, но по факту там никто так и не жил, там жили совершенно другие люди. У моих родителей действительно есть знакомый актер, заслуженный актер России. Он играет в кукольном театре на Литейном. Вот у него здесь квартира. Дом изначально проектировался как такой фон для гостиницы «Ленинград», потому что вот этих зданий здесь не было. И, по сути, когда ты идешь на корабле по Неве, ты смотришь на гостиницу «Ленинград», и она получается вот на таком красивом синем фоне. Наверху находятся двухэтажные квартиры с огромными окнами. Это студии для художников. Внизу идет интересная такая колоннада. В общем, дом очень художественно необычный для тех времен, прямо вот яркий. И изначально он должен был поворачивать туда, в сторону Невы. Есть проекты, я могу вам их показать. Но тот участок принадлежал, по-моему, военной структуре, и туда было дом не продлить, поэтому его просто обрезали. Следом по Самсоневскому в самом его начале находится огромная высотка, она возвышается, она давит. Это Монблан, жилой комплекс, построенный здесь с 2003 по 2008 год. Изначально до революции вся эта набережная была заводская. Здесь находились всякие мануфактуры, заводы, производства. А в этой части были построены доходные дома, склады, как раз связанные с производствами. Потом это долгое время все пустовало, было заброшено. Здесь была какая-то стоянка. В общем, ничего интересного. А в 90-е район стал преобразовываться. Тогда как раз на волне успеха была строительная компания «Строймонтаж». Вообще изначально ребята занимались отделкой. Они делали отделку квартир в типовых многоквартирных домах. А время было такое интересное, да, и многие строительные компании разорялись, и им в качестве оплаты по бартеру предлагали квартиры. В общем, за очень короткий срок, там буквально 10 лет, компания от простых отделочников, ремонтников превратилась в огромный строительный холдинг, который в том числе построил вот эту высотку. Дом олицетворял изменения района, там очень красивые, богатые, в таком именно прямо прямое цитирование стиля арт-деко. Наверху роскошные террасы, огромные пентхаусы, там 300-500 метров, с шикарным видом на Неву, на центр города. Я, когда учился в институте, уже занимался дизайном и гулял здесь, когда жил еще здесь, гулял здесь с собакой. У нас была овчарка, нужно было с ней гулять. Я гулял, смотрел на этот роскошный дом, представлял жизнь богатых его обитателей. У меня была мечта сделать там дизайн в какой-нибудь квартире. По итогу на сегодняшний день я сделал 4 квартиры, дизайн 4 квартир. И одна из них стала обладателем очень престижной премии «Собака.ру Дизайн года». Я получил гран-при. Поэтому, друзья, мечтайте, мечты материальны и обязательно сбываются. И, кстати, «Строймонтаж» — та компания, из которой вышел Сергей Полонский. Я думаю, что многие о нем слышали. Он отделил как бы часть компании, которая стала работать на Москву, построил там здание Федерации в Москва-Сити. Ну и все остальные скандальные истории с ним связаны. Я думаю, что те, кто знают, знают. Вот те, кто не знает, погуглите. Довольно такой одиозный, интересный персонаж, про которого интересно узнать. Мы дошли до Невы, до вида на историческую часть города. И здесь у нас находится гостиница «Санкт-Петербург». Изначально это гостиница «Ленинград». Ее постройка приурочена к столетию со дня рождения Ленина. Было очень модное здание на свое время. Здесь такие красивые латунные вставочки. То, что сейчас опять у нас в моде, то есть 70-е у нас
опять в тренде. Гостиница была одной из крупнейших в городе. В ней помещалось 1300 туристов. Но известна она в первую очередь трагическими событиями. В 1991 году на 6-м этаже здания начался пожар, который перекинулся на верхние этажи. Приехали пожарные расчеты, но в то время технологии позволяли добраться только до 5-го этажа. То есть не выше 5-го этажа можно было добираться на лестницах, и люди оказались в ловушке. Кто-то свешивался на каких-то импровизированных канатах из простыней в окна, люди падали. Одна девушка прямо в руки пожарных упала. В итоге погибло 16 человек, в том числе 9 пожарных. И 23 февраля в Петербурге для пожарных является днем траура с тех пор. Есть теория о том, что пожар начался из-за действий преступной группировки, которая так заметала следы убийства, потому что был найден человек с очень странными повреждениями, у него была чуть ли не взорвана голова. Вот. Потом как-то было доказано, что это произошло из-за большой температуры. В общем, какие-то ужасные подробности, но ничего так доказать не смогли, хотя спустя 2 года один из членов преступных группировок в суде заявил, что это было заказное убийство, и так они заметали следы. Но вроде как, опять же, был найден телевизор, в котором произошло замыкание, и пожар начался из-за этого замыкания. В общем, правды не знает никто. Сейчас гостиница реконструирована, но на реконструкцию ушло почти 25 лет. То есть 25 лет ждали, пока ее починят. Вот это круглый объем, там сейчас находится клуб «Аврора», там проходят концерты. Это такая 3-я площадка в городе, нет, даже, наверное, 2-я среди клубных концертных площадок. А наверху находится панорамный ресторан. Там роскошный вид, просто нереально красивый вид на центр города, но при этом еда, ну, честно говоря, так себе. Ну, то есть, как и во всех панорамных ресторанах. Вид красивый, еда не обязательно, можно не стараться. После распада СССР и реорганизации военных ведомств, которые вот здесь находились, как раз из-за чего Синий дом не смог повернуть вот на этот участок выставили на торги. И его выкупила компания «Истрастрой». Здесь решено было построить элитную недвижимость, элитный дом, который по факту, ну, честно говоря, элитным по мне не является. Стройку замораживали на 2 года, потому что шел суд. Город судился с застройщиком, потому что была нарушена высотность. Но почему-то компания этот суд выиграла и все-таки построила вот этого монстра. По мне это, честно говоря, ну просто вот, ну, уродский дом, потому что ну, он в каком-то... Он не то, что он уродский, он совершенно не вяжется с нашим городом. Он похож больше на какой-то морской, знаете, курортный отель. Полностью в стекле. Стекло полностью все переоборудовано жильцами. То есть каждый делал, что хочет. Поэтому, ну, вот модное сейчас слово «визуальный шум», это даже хуже, чем визуальный шум. Это просто какой-то визуальный трэш. Похоже на общагу, потому что видно какие-то вещи жильцов, какие-то вот шторы, разноцветные окна. И по итогу ЖК «Аврора» и ЖК «Монблан», который мы видели дальше, по праву считаются 2 самыми ужасными градостроительными ошибками города. То есть уже с ними ничего не сделать, но по факту эти 2 здания уродуют наш прекрасный центр города. А вообще, интересный факт. Есть объединение выдающихся людей Петербурга, заслуженных, чьи имена не поддаются никакому сомнению, обсуждению. И они создали 3 книги. Красную, зеленую и белую. Красная книга, так же как и в природе, с животными, это архитектура, которая может исчезнуть, которая подвержена опасности, и за которой нужно следить, заботиться, чтобы она навсегда не была утрачена. Белая книга – это самые интересные, красивые, выдающиеся здания с выдающейся архитектурой, чье значение не поддается обсуждению. Они априори прекрасны. И есть еще черная книга. Черная книга – это самые ужасные, стрёмные здания Петербурга, градостроительные ошибки, то, что уродует наш город. И вот как раз «Аврора» и «Монблан» входят в эту черную книгу. А мы, наконец-то, переходим на Петроградскую сторону по Самсоневскому мосту. Петербург же известен разводными мостами. Так вот, даже этот мост однажды разводили, потому что обычно он не разводится, здесь нет судоходства. Но один раз я видел, как его разводили, когда шел ремонт этого моста. Мы, наконец, на Петроградке, и нас встречает плавающий памятник эпохам. Крейсер «Аврора». Его спустили на воду в 1900 году, и крейсер прошел вот прямо через все эпохи нашей страны. Изначально он был построен для
русско-японской войны и участвовал в ней. Получил множество повреждений, потом был восстановлен и снова вошел в строй. Он участвовал даже в Цусимском сражении. Дальше его перегнали в Петербург, участвовал в Первой мировой войне, охранял нас на Балтийском море. Потом из него сделали учебный корабль. Во время блокады он находился здесь. С него сняли зенитные орудия, которые участвовали в обороне Петербурга. После войны он стал музеем, и сейчас он вот до сих пор работает музеем. В 2014 году, хотя была легенда, что с него все убрали, и только стоит его отвязать от берега, он сразу же перевернется. Нет, он на ходу. Его брали на буксиры и отгоняли в Кронштадт. И там 2 года его ремонтировали. Ну и, конечно же, событие, которое сделало этот крейсер мифическим, которое сделало его легендарным и одним из символов нашего города, связанных с революцией, это то, что экипаж корабля поддержал революционеров. С него был произведен выстрел, холостой выстрел, с него ничем не стреляли, хотя многие говорят, что было чем-то какой-то болванкой, ничего не было, был просто звуковой эффект. Это был сигнал к штурму Зимнего дворца. Хотя на самом деле штурм был гораздо позже, он не был таким пафосным, как мы видим вот в том легендарном черно-белом фильме, но все равно миф есть миф, и корабль до сих пор является символом революции, произошедшей в нашем городе. И, кстати, для тех, кто любит сравнение, длина «Авроры» 127 метров. Это ровно половина от «Титаника». Вот представьте себе «Титаник», не такой уж он и большой, потому что «Аврора», ну, я считаю, малютка. Здание напротив «Авроры» — это часть проекта училищных домов, которые были построены к 200-летию Петербурга. Это ранняя барокко. В проекте участвовал Бенуа, очень известный наш петербургский архитектор. С 1943 года здесь расположилось Нахимовское училище в честь великого военнокомандующего Нахимова. Сейчас это одно из самых престижных военных училищ в нашей стране. По поводу архитектуры я хотел бы показать вам один интересный момент. Совсем недавно в здании была реконструкция и поменяли крышу. То есть она изначально была просто стальная, серая, как и у соседних домов. Ее застелили медью. Как я понимаю, исторически она была именно медной. И я когда это увидел, мне прям было страшно, что вы сделали со зданием, потому что она прям блестела. Я вот покажу вам картинки. Это была блестящая медная страшная крыша, которая совершенно не вязалась с фасадами здания. Но спустя буквально короткое время медь стала окисляться от воды, влаги, уличных погодных условий. И со временем она стала коричневой, вот даже с небольшой зеленцой. И я знаю, что спустя еще довольно продолжительное время она станет красивой зеленой. Если вы видели статую Свободы, она изначально тоже была блестящая медная, сейчас она зеленая. Вот то же самое будет с этой крышей. Знаете, это похоже на какой-то вот восточный подход, что-то вроде восточной философии, какого-то даже ваби-саби, когда вот вы внезапно разбогатели и очень боитесь потерять свои деньги. Поэтому вам нужно здесь и сейчас получить красоту. Вот вы купили дерево, которое сейчас красивое, и оно вас радует. Но вы можете купить дерево, которое спустя 20 лет распустится, вырастет, станет красивым и будет гораздо более красивым, чем то, которое вы купили в моменте. Вот то же самое и здесь. Вы можете сразу покрасить, сразу получить какую-то там красивую крышу, а можете сделать в соответствии с исторической застройкой, сделать ее медной, подождать, пока она красиво покроется патиной, станет коричневой, потом зеленой. И воспроизведет то, каким здание было там сколько, 100-150 лет назад. Такой подход мне очень нравится, и он, что ли, является уважением к истории архитектуры и, в принципе, таким правильным подходом, к которому и нужно следовать. Дальше мы попадаем на Петровскую набережную, и до революции это была такая тихая окраина Петроградки. Здесь стояло 3 очень красивых, интересных особняка. В раннем барокко один спроектировал Растрелли, между прочим. Вот, это были княжеские особняки, но впоследствии одного князя расстреляли, второго сослали за казнократство, третий сам умер. И в этих особняках расположилась Академия наук. Потом это все как-то запустело, все это снесли. В общем, здесь был такой промышленная набережная. И здесь появился Гагарин-Буян со складами пеньки. Объясняю. Буян – это не человек, который буянит, это складская набережная, где происходит разгрузка и погрузка. А пенька – это материал, из которого делали различные канаты на флоте. В общем, здесь все это хранилось. Я думаю, что мало кто знает эту историю. Я сам о ней узнал, когда готовился к этой прогулке. В 1932 году был объявлен конкурс на строительство масштабного здания гостиницы «Интурист».
в таком обогащенном конструктивизме, в ультрамодном, авангардном на то время. Команда архитекторов из Петербурга его выиграла, сделали проект, и началась стройка. Она шла несколько лет, были возведены 7 этажей, колонн, перекрытий, но в итоге стройку остановили, и решено было построить совершенно другое здание. Здесь запланировали здание для работников морского ведомства, по сути, для военных моряков. И в итоге проект в таком вот сталинском неоклассицизме просто натянули на уже построенный каркас будущей гостиницы. То есть вот на эти бетонные там 7 этажей настроили вот это здание, которое мы сейчас видим. Здание было закончено в 1941 году, а уже в 1939 на крыше появилась монументальная статуя матроса и кораблестроителя. Я, кстати, был один раз на этой крыше во время какого-то городского мероприятия. Туда водили экскурсии, и у меня есть фотография, где я стою вот в ногах у этого огромного, просто огромнейшего матроса. Я не помню точно в каком году, но в городе было принято решение убрать всю наружную рекламу со зданий, которая по мне просто уродовала город. И я очень рад, что этот закон был принят, потому что все петербуржцы знают, что на крыше этого здания были 2 огромные надписи. Там телефонный оператор и крупный российский банк. Вот их убрали, и теперь стало чистым, как в первоначальном виде. И я считаю, что город должен так выглядеть. Не нужно из него делать какой-то Таймс-сквер, забитый различными мигающими надписями. Архитектура прекрасна в своей чистоте. Сейчас мы находимся у домика Петра. Это одно из недооцененных почему-то туристами места. Хотя, по сути, это нулевая отметка города. Это самое старое здание в городе, которое сохранилось. Оно было построено в 1703 году. Здесь Петр жил летом, пока строился город. Здесь нет печей, опять же, потому что он жил здесь летом. Спустя 20 лет по проекту Доминика Трезини этот деревянный сруб обнесли таким деревянным кофром. А спустя 60 лет после этого его заменили на кирпичный. И спустя еще 60 лет произошла такая глобальная реконструкция, и вот этот уже кофр кирпичный дошел до наших дней. Деревянный дом построен из сосны военными строителями. Такая небольшой, по сути, домик, 2 комнаты и сени между ними, где спал Петр, площадью 65 квадратных метров, то есть такая евро-двушка, назовем это так. Внутри все было очень минималистично, и сейчас там находится музей, и в этом музее представлена мебель, одежда, всякая утварь той эпохи. Это здание последний особняк, построенный для российских князей, для великого князя Николая Николаевича. Он руководил российской армией во время Первой мировой войны, и после первого серьезного поражения его перевели на Кавказ. Самое, наверное, интересное, что я могу рассказать про это здание, что в 80-х здесь был открыт 3-й дворец бракосочетаний. У нас есть 1-й на Английской набережной, 2-й на Фурштадтской улице, и 3-й был здесь. И мой отец, он был свадебным фотографом и работал здесь, поэтому я очень часто здесь тусовался. Внутри очень красивые интерьеры, и самое красивое — это парадная лестница, мраморная, роскошная. И там постоянно вот делали такие, знаете, главные фотографии, когда есть невеста, жених, невеста и много гостей. Сейчас здесь расположился полпред президента по северо-западу, и в здание закрыт доступ. То есть это полностью закрытое административное здание. На набережной стоит фрегат «Благодать». Пожалуйста, не ведитесь. Это не настоящий корабль, это, конечно же, баржа, переделанная под вот такой банкетный зал, я бы это назвал. Там проходят разные мероприятия, там есть ресторан. В общем, чисто туристическая история, ничего исторического в этом фрегате нет. Это здание – памятник социальной архитектуры. Оно было изначально спроектировано для жертв репрессий царского режима, для их семей, для самих политзаключенных. Здание, опять же, вот этот фасад вы узнаете, он сразу же выдает 33-й год, 33-й, 35-й. По сути, это общежитие. Оно было построено в те годы, когда вот были идеи о том, что все должны жить в общих квартирах, что в квартирах не должно быть кухонь, что нужно идти питаться в кухне-столовые, что не должно быть частных ванн в квартире, что ты должен ходить со всеми в баню. Я слышал даже легенду о том, что супружество очень отвлекало от строительства светлого будущего. Было в тренде иметь какую-то коммунальную жену для всех, чтобы не отвлекаться на брак и заниматься строительством светлого будущего. У дома есть
шикарная терраса, и обладатели квартир, я считаю, имеют один из самых роскошных видов в городе. Он на историческую часть, на все салюты, на Петропавловку, на Эрмитаж. То есть терраса, конечно, очень крутая. Я был один раз на крыше, смотрел какое-то очередное городское шоу. И когда мы поднимались, мне очень понравилась планировка. Она, опять же, связана с вот этой коммунально-общажной историей. То есть вы заходите в парадную, поднимаетесь по такой, цилиндрической формы лестнице, и на каждом этаже есть дверь. За этой дверью коридор, и квартиры идут просто строго по коридору. Но по сути, как вот в любой гостинице, в общежитии. То есть это очень сильно отличается, конечно, от лестниц с квартирами в обычных жилых домах. Нихао. Слева находится Троицкий парк, и дальше Троицкая площадь, самая первая площадь нашего города. И главной доминантой здесь является вот это огромное здание. Оно построено в 1955 году для проектного института «Ленний проект», который был основан еще в 1925 году. В 20-30-е годы здесь проектировали конструктивизм. Дальше все перешло к сталинскому ампиру, сталинскому неоклассицизму. Затем проектный институт участвовал в восстановлении города после войны, переключился на Брежневки и Хрущевки. То есть вся история нашего города, да и даже страны, потому что многие проекты проходили через этот проектный институт, согласовывались, прорабатывались. В Петербурге построено очень много общественных и жилых зданий. Из, наверное, основных это, во-первых, гостиница «Ленинград», которую мы сегодня видели. Это «Северная корона», о которой я рассказывал в прошлой прогулке. Это Пулково. Это почти все советские стадионы. То есть институт участвовал максимально в судьбе города. В 70-е годы здесь работало 3000 человек. То есть представляете масштаб этой проектной организации. И еще, когда я был подростком и гулял здесь, я был уверен, что дом политкоторжан гораздо моложе, чем вот это здание в сталинской неоклассике. Я просто был в этом уверен. Лет 100 минимум между ними разница. А по факту оказалось, что дом политкоторжан старше вот этого здания на 30 лет. Сейчас мы подходим к одному, я считаю, из самых красивых особняков Петроградки, особняка Ксишинской. И раньше я был уверен, что вот это здание, этот особняк, это его часть. Потому что сейчас эти два особняка объединены и являются музеем политической истории. То есть туда можно попасть на экскурсию. Это особняк Бранта, очень богатого купца того времени. У него там были заводы, пароходы, там чего только не было. Не будем на этом останавливаться. Что самое забавное, что он пристроил это здание. Я не знаю, как ему вообще разрешили. Через 5 лет после того, как Ксишинская построила свой особняк. Они прям вплотную пристроены. Я не знаю, как это тогда работало. Единственное, что я хотел обратить внимание, когда я был маленьким и гулял здесь, меня очень сильно пугали вот эти вазы. Это какое-то что-то, яйца из фильма «Чужой против хищника». На самом деле есть две теории, о чем эти скульптуры. Первая – это просто змеи, которые охраняют этот особняк, а вторая – это легенда о создании мира, и это шар, это сотворяющаяся вселенная, мир, на котором сидит змей мифический. Здание особняка Бранта построено Мельцером, очень известным архитектором того времени. А Ксишинская заказала свой особняк у фон Гогена, тоже очень такого модного архитектора. Но она утверждает, что она очень сильно участвовала в проектировании. Вот такая типичная заказчица состоятельная. Я даже нашел, когда готовился, выписку с ее письмом о том, насколько она вообще участвовала в проектировании этого особняка. Там прям такая очень подробная записка. История Ксишинской очень интересная, очень трагичная. Она познакомилась с Николаем II на своем выпускном, и у них возникли романтические чувства. Они были вместе до того, как царь обручился. После этого их отношения полностью прекратились. Но балерина очень модная. Она была первой русской прима-балериной Мариинского театра. То есть до этого были иностранки. Она была первой русской. Она была очень успешная. Она получала огромные деньги по тем временам. И она очень много времени проводила с разными князьями в обществе высших лиц тогдашнего общества. Этот участок она купила за 88 тысяч рублей, спроектировала, построила здание. Особняк был роскошный, и здесь проходили все, не все, конечно же, здесь проходило множество светских мероприятий того времени. То есть здесь были все самые известные персонажи той эпохи.
певцы, балерины, царские особы. То есть было центральное место для тусовок города. Когда случилась революция, хозяйки намекнули, что лучше ей покинуть ее особняк, и она пряталась по знакомым, по друзьям в Петербурге, перемещалась постоянно. У нее были друзья во временном правительстве, и даже она подала в суд и разрешили вернуться в ее особняк. Но особняк был занят революционными движениями, ее просто туда не пустили. В итоге она бежала из страны, бежала во Францию. У нее было уже огромное состояние, очень много украшений, но всю свою оставшуюся жизнь она дожила до 99 лет и умерла в Париже, похоронена там. Она очень бедно существовала. Получается, что все ее сокровища остались в стране, и до сих пор они нигде не появились. То есть где-то у нас, возможно, в Петербурге, спрятан клад с сокровищами Ксишинской. Я слышал, что как раз история 12 стульев, итальянцы в России, вот все эти романтические истории про поиск клада очень сильно как раз пересекаются с теми временами, когда люди бежали и оставляли свои несметные сокровища где-то в Петербурге, закапывали, прятали в мебель, в стены, в парках. Вот до сих пор сокровища Ксишинской не найдены. Особняк спроектирован в северном модерне, таком классическом. Большинство окон выходят на южную сторону, поэтому он всегда заполнен солнцем. Внизу красивый красный гранит, привезенный тогда еще из княжества Финляндского, входившего в Российскую империю. Сейчас это Карелия, частично Финляндия. А с этого балкона выступал Ленин перед матросами и рабочими, потому что здесь у них был штаб. Внешний вид особняка полностью сохранился, то есть вот он такой, какой он был в изначальном виде. Все эти красивые огромные окна с летним садом, маленький кирпичик, гранит, решетка. Единственное, что не сохранилось, это интерьеры. Ну и понятно почему, потому что особняк был захвачен, и там жили, работали непонятно кто. Поэтому все было разграблено, утрачено, и у нас есть только внешний вид. Соборная мечеть, самая большая мечеть в Европе. Она уникальна тем, что в ее архитектуре смешан северный модерн, характерный Петербургу того времени, и отсылки к классической исламской архитектуре Ближнего Востока. И вот этот микс, который сделали, он настолько органичен, что смотрится совершенно естественно, как будто бы вот всегда так и строили. Хотя это очень такой экспериментальный формат, экспериментальная архитектура, очень смелая, потому что очень много религиозных всяких ограничений, связанных с религиозной архитектурой. Здесь прямые отсылки вот с этим колотым камнем к северному модерну, какой-то карельской архитектуре. Вот эта часть, этот фасад, это, конечно же, отсылка к мечетям Самарканда. Я могу показать, очень похоже и мастерски исполнено. То есть вот эту эмалированную плитку делали под Петербургом, специально было организовано предприятие для этого, производство. Она расписана. Естественно, были требования, что не должно быть никаких портретов, лиц, только вот такие красивые узоры. А мечеть рассчитана на 5000 человек, и когда проходят исламские праздники, здесь все заполняется просто прихожанами. Я был внутри на экскурсии. Мы привыкли, что восточные интерьеры, они очень яркие, такие, знаете, очень красочные, а здесь все наоборот. Это огромное пространство, заполненное просто белым цветом, таким минимализмом. Но я знаю, что нам рассказывали, что в исламе белый цвет ассоциируется с чистотой, олицетворяет чистоту. И, конечно, это смотрится очень воздушно, такое очень светлое, красивое пространство. Мечеть строилась долго, на деньги прихожан, и были проблемы. То есть проект сначала согласовали, потом Академия художеств была против, потому что рядом есть православный храм, и мог быть конфликт архитектуры, верований и так далее. Но в итоге все-таки все было построено, и я считаю, что это, конечно, одна из самых красивых достопримечательностей, очень аутентичных и интересных. Это здание Железнодорожной академии имени Сталина 1931-1933 года. В таком авангардном конструктивизме, таком прямо очень авангардном на то время. Особенно вот этот острый угол, он прямо сразу выделяется на такой маленькой колонне, массивный объем. Есть неподтвержденный документально факт, что здание выполнено в форме серпа и молота. Можно показать на плане.
И вот эти формы образуют как раз серп. Сейчас это общежитие Института путей сообщения. Вот там большие фасадные окна – это актовый зал, а вот в этом маленьком окошке находится маленькое помещение, по сути, каморка. И вот на первом курсе у меня была рок-группа, а мой барабанщик учился в путей сообщения. И он нам один раз организовал репетицию. У нас была репетиция в каморке за актовым залом, представляете? Вот такая история про это здание. Когда я учился в школе, здесь везде были ларьки, как говорят москвичи, палатки. Все было в ларьках, это было все очень некрасиво. И, к счастью, сейчас вот принят закон, что все это уносится, выносится и делается просто скверы. И вот здесь прекрасный сквер, который радует глаз. И опять же, вот там здание на площади, на нем были огромные рекламные плакаты, и также здесь все это убрали. То есть город очищается, дельфины возвращаются, и архитектура становится первозданной и прекрасной. Это доходный дом Лидваля. Первое здание, которое этот известнейший архитектор построил в Петербурге для своей мамы, на участке своей мамы. И она, кстати, жила здесь, в одной из квартир этого доходного дома. Получается, архитектору очень повезло с первым заказчиком, потому что, конечно, этот дом его прославил. Он получил очень много заказов. Я думаю, что вы знаете все эти легендарные здания. Мой самый любимый дом – это Толстовский дом. На Лесном проспекте есть очень красивый доходный дом Нобелей, с которыми он тоже познакомился на каких-то архитектурных тусовках. Есть здание банковских товариществ, там снимали «Майор Гром», ограбление банка, там до сих пор сохранилось хранилище денег. В общем, в Петербурге он построил 30 зданий. Это северный модерн, такой характерный, немного фантазийный, то здесь отсылки к замку. У него очень много отсылок было к итальянским мотивам, то есть непривычные вот эти теплые бежевые цвета, которые очень узнаваемые и очень отсылают нас к Лидвалю. После революции разоренный Лидваль бежал в Швецию, откуда у него были корни, и там очень долго не мог найти работу. Он работал дизайнером интерьера, потом ему повезло, кто-то пристроил в архитектурную мастерскую, и он спроектировал в Стокгольме порядка 16 зданий, но так и не стал известным архитектором. Как же важно все-таки оказаться в нужное время, в нужном месте, чтобы стать каким-то известным архитектором, дизайнером. То есть недостаточно только иметь состоятельную мать. Мы все привыкли, что центр города – это что-то такое состоявшееся, незыблемое, да, неизменяющееся. И когда у нас что-то новое появляется, сразу же скандал, как вы портите город. А, например, в 18 веке вот этот участок постоянно продавался, перестраивался, ставили что-то новое, какие-то особняки, потом сносили, перепродавали. И вот так в итоге этот участок был выкуплен мамой Лидваля, Идой Лидваль. Это летающая тарелка, один из символов Петроградки. Но так было не всегда. Не знаю, почему у нас в Петербурге так популярны летающие тарелки. Да, если посмотреть на новый стадион «Зенита», это огромная летающая тарелка. Маленькая приземлилась здесь до этого. Но изначально это вторая ветка петербургского метрополитена синего цвета. И на ней было несколько типовых зданий. То есть это была совершенно типовая станция метро. И такая же станция находится на Московском проспекте, на Фрунзенской и на Электросиле. То есть было 4 одинаковых таких типичных неоклассических, что ли, круглых таких станций, ничем не примечательных. Ну вот ее в итоге переделали по конкурсному проекту, и теперь это стало символом Петроградки. Поэтому я всегда поддерживаю, конечно, все новшества и изменения. Это классно. Перед нами ЛИТМО, университет, который я закончил, и мы прошли дорогу, которой я ходил 15 лет подряд. 10 лет я ходил в школу на Горьковской, и еще 5 лет после этого я ходил в этот институт. Это здание в стиле классицизма, спроектированное и построенное для городских учреждений. После революции здесь располагались разные службы, в основном связанные с наймом рабочих, в том числе 2 кабинета наверху занимал штаб большевиков во главе с Лениным, которые впоследствии переехали в особняк Шишинской, который я показывал ранее. Здесь я хотел закончить нашу прогулку и хотел подчеркнуть, что когда ты едешь на машине, на транспорте, ты особо не замечаешь твой город. Но когда ты замедляешься, вот как мы сегодня, медленно идешь, то ты замечаешь просто тысячи разных интересных деталей, ты погружаешься в историю и просто наслаждаешься этим городом. Поэтому, друзья, побольше гуляйте,
Я оставлю ссылку на наш сегодняшний маршрут, чтобы вы могли самостоятельно прогуляться, посмотреть на все эти локации. Обязательно напишите в комментариях, какая локация вам понравилась больше всего, и, может быть, вам есть что дополнить к моим историям, может быть, я где-то ошибся. У вас есть какие-то дополнения, обязательно пишите в комментариях, я буду очень рад их читать. В прошлом году мы осуществляли такую же прогулку по Петроградке, по ее северной стороне. Кто не смотрел, обязательно переходите. В видео будет ссылочка, пишите там комментарии. И не забывайте, что я дизайнер интерьера. Переходите во все наши социальные сети, там очень много всего для вашего вдохновения. Заказывайте дизайн-проекты у нашей студии. И до скорых встреч, друзья. Пока-пока.